Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармошки, баяна, хорошей доброй песни. В эфире передача «Искры камина», в гостях у Митрофановны. В предыдущей передаче мы познакомили вас с нашим земляком, прекрасным музыкантом Николаем Игнатьевым. Сегодня он снова у нас в гостях. Сегодня будет снова интересная передача, другая сторона его творчества. Николай, добрый день. Здравствуйте, Николай. Здравствуйте. В предыдущей программе мы разговаривали об одной стороне твоего творчества, о народной манере. Но мы знаем, что у тебя еще и академическая профессиональная манера пения. И мы знаем, что это достаточно широкий пласт твоей деятельности. Вот как ты перешел, это достаточно сложный переход, как ты перешел от народной манеры в академическую? На самом деле этот путь мне указал Муслим Магомаев, народный артист СССР, так как он занимался и оперным искусством, но и совмещал это с эстрадным пением, с исполнением эстрадного материала, эстрадных песен. Мне это показалось очень интересным, и я перевожусь после второго курса народного пения на кафедру академического пения. Института культуры. Да, это произошло в Челябинской академии культуры и искусств. А переучиваться было трудно? Да, это был очень сложный период, так как манеры исполнения очень разные. Не будем вдаваться в подробности. Вот. Но, конечно же, помогли очень преподаватели встать на этот путь. Также очень много слушал репертуара, именно академического. И так потихоньку. И мы продолжим разговор, но я думаю, что зритель ждет от тебя песни. Напротив калейдоскоп огней, эти глаза напротив ярче и все теплее, эти глаза напротив чайного цвета, эти глаза напротив, что это, пусть я впадаю, пусть сентиментальность и грусть воли моей супротив, эти глаза напротив. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз. Глаза напротив, пусть пробегут года, эти глаза напротив сразу не навсегда, эти глаза напротив и больше нет разлук, эти глаза напротив мой молчаливый друг. Пусть я впадаю, пусть сентиментальность и грусть воли моей супротив, эти глаза напротив. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз.
Прозвучала песня, которую любят миллионы телезрителей. А вот меня интересует вопрос, как ты попал в оркестр «Малахит», известный коллектив на всю Россию? Будучи студентом народного отделения, я сам пошел к Виктору Григорьевичу на прослушивание, договорился. Виктор Григорьевич – это Виктор Григорьевич Лебедев, народный артист России, руководитель ансамбля «Малахит», оркестра «Малахит». Вот, мне выделили баяниста. Песню, как сейчас вспомню, пел я «Живет моя отрада». Вот, ну, они поулыбались, сказали, что, в принципе, молодец, но нужно еще поучиться, позаниматься, вот. И я понял, что нужно приложить еще много усилий, чтобы уже достойно себя представить этому известнейшему коллективу. Ну вот прошло России. время, потом тебя уже было приглашение, да? Ну, очень оригинальная, на самом деле, встреча была. Дело в том, что был юбилей завкафедры нашего академического отделения Зайцевой Галины Семеновны. Вот, Виктор Григорьевич там присутствовал. И, послушав меня, он понял, что я немножко подрос, уже можно попробовать что-то из меня слепить. И вот с этого момента начинается наша творческая дружба. И вот на этих репетициях, ведь там же высочайший профессионализм, там такая шикарная музыка. Вот как ты себя чувствовал на этих? Очень скованно, поначалу очень скованно, потому что действительно за спиной Живой такие оркестр. профессионалы, да, живой оркестр, именитый уже, известный, можно сказать, во всем мире. Вот, поначалу очень скованно, но постепенно, благодаря отношению оркестрантам и, конечно же, Виктору Григорьевичу, он очень благосклонно, добродушно ко мне относился, помогал, подсказывал. И я, на самом деле, рос там творчески очень заметно. Ну вот мы с Сергеем завидуем тебе. Мы бы тоже с удовольствием и попели, и поиграли в оркестре. Но хочется послушать вот что-то из песен, которые ты исполняешь под оркестр. Это можно такое? Ну, наверное, самое любимое наше с Виктором Григорьевичем произведение – это песня, написанная Муслимом Магомаевым «Синяя вечность». Слушаем. Море вернулось говором чаек, песни прибоя, рассвет пробуди в сердце, как друга. Море встречает, сердце, как песня, летит из груди. О, море, море, преданным скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой. Грустные звезды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им в детские сказки на синих ладонях несет корабли.